Привет! Сегодня я предлагаю снова окунуться во времена раннего СССР и разобраться в одной непростой истории. Есть два взгляда, на которые мы можем опираться при попытке дать оценку тем или иным событиям, в целом и в частностях. Я имею в виду то, что можно говорить на языке больших цифр и статистики, а можно взглянуть на жизнь одного конкретного человека. Вот сейчас я предлагаю именно это, в смысле пропустить целую эпоху через судьбу простого крестьянина из начала 30-х годов 20 века. Думаю, многим из вас знакомо имя Павлика Морозова. В Советском Союзе, во всяком случае до войны, он был главным примером для подражания для всех пионеров. Чего же такого героического сделал этот 13-летний мальчик? А заложил родного батю ради великой советской власти и за это погиб мученической смертью. Советская пропаганда преподносила это так: бедный Павлик организовал в родной деревне пионер-отряд, несмотря на то, что его отец был кулаком. В конце концов, он уличил отца в контрреволюционной деятельности и донес куда надо, за что получил нож в печень от родственников. Но согласитесь, даже официальная версия выглядит неоднозначной с точки зрения морали. Неудивительно, что еще тогда, несмотря на все усилия пропаганды, многие считали Павлика Иудой. Впрочем, это не единственная проблема. Тут хочется спросить, а был ли мальчик? В смысле, насколько реальная история была похожа на тот миф, который мы знаем сейчас? Действительно ли Павлик донес на отца? Действительно ли его отец был кулаком? И правда ли то, что Павлика убили родственники? Чтобы это понять, никак не обойтись без предыстории. В общем, приготовьтесь, вас ждут настоящие шекспировские страсти в декорациях советского колхоза времен первой пятилетки. Итак, что ж там был за такой особенный исторический контекст? Павлик Морозов родился в 1918 году в деревне Герасимовка Тобольской губернии и, собственно говоря, жил там до самой смерти. А страна в это время переживала непростые времена. После окончания разорительной гражданской войны все ключевые отрасли народного хозяйства находились, мягко говоря, в заднице. Попытки установить в деревне политику военного коммунизма обернулись голодом и большим количеством антисоветских восстаний. И тогда на самом верху, скрипя зубами, было принято судьбоносное решение разрешить рыночную экономику. Не полностью и с кучей оговорок, но тем не менее. Так началась новая экономическая политика, и надо сказать, это помогло. Появилась надежная внутренняя валюта, которая не обесценивалась и которую можно было использовать для международных платежей. Под разверстку на селе заменили фиксированным продналогом. Это значит, что крестьяне должны были отдавать четко указанное количество продуктов, а остальное могли оставлять себе. Еще разрешили наемный труд, розничную торговлю и все виды кооперации. По сути, легализовали мелкий бизнес. НЭП вывел страну из кризиса и дал мощный толчок в развитии, особенно в деле сельского хозяйства. Казалось бы, живи и радуйся, но нет. Когда пожар восстаний потух, а дыра в экономике затянулась, из Кремля на все эти рыночные реформы стали смотреть косо. Потому что весь этот бизнес и частная собственность никак не укладывалась в марксистскую теорию. Да, с одной стороны, рыночные элементы на селе позволяли крестьянам относительно процветать, а с другой, советская власть опасалась, что рано или поздно эти так называемые буржуазные элементы начнут выступать против линий партии. Но был и второй страх – повторение массовых восстаний, как во времена гражданской войны. Поэтому все 20-е годы партийное руководство СССР старалось идти на компромиссы, и эффективность новой экономической политики ценили выше коммунистической идеологии. Хочу задать вам один вопрос. Вы думаете о своем будущем? Наверняка да. А значит, вам точно приходила в голову мысль, что на это самое будущее нужно работать и делать сбережения.
Звучит логично. Но, к сожалению, для многих сберегать означает класть деньги под подушку. Так уж сложилось, что людям сложно понять концепт инфляции. В смысле, все про нее знают, но плохо представляют, насколько сильно она уменьшает наш подподушечный депозит. В разных странах деньги обесцениваются с разной скоростью. Но вот в России, например, инфляция составила 100% за последние 10 лет. Это значит, что если вы решили в 2013 году отложить миллион до лучших времен, то в 2023 смогли бы купить на него в 2 раза меньше товаров. Защититься от инфляции можно с помощью инвестирования. Тем более, что сейчас для этого есть много инструментов. Стабильнее других показала себя краудлендинговая платформа Jetland. С начала 2020 года ее доходность составила почти 70%. Краудлендинг – это инвестиции напрямую в бизнес. Раньше этим занимались только банки или миллионеры. Но теперь это могут делать обычные люди. Еще краудлендинг показывает доход стабильнее акций. Например, индекс крупнейших 500 компаний США за последний год вырос на 10%, а средний годовой доход в Jetland оказался в 2 раза больше – 20%. У Jetland низкий порог входа. Вам не обязательно быть специалистом по анализу бизнеса, чтобы оценить надежность своих инвестиций. Платформа тщательно проверяет все проекты, поэтому риск проинвестировать в бизнес, который не платит займ, составляет всего 1%. А уменьшить риск еще сильнее можно, если не инвестировать все деньги в один проект. Функция автоинвестирования распределит ваши средства по сотням разных компаний. Так что регистрируйтесь в Jetland по ссылке в описании или по вот этому QR-коду. По моей ссылке вы получите плюс 8% к доходности на первую сумму пополнения счета. Продолжаем. Так вот, из-за эффективности НЭПа советские чиновники закрывали глаза на явное противоречие рыночной экономики и коммунизма. Все изменилось в 1927 году. Если вдруг кто не знает, тогда в Советском Союзе случилась настоящая паника из-за предполагаемой скорой войны с Англией. Слышали фразу про «наш ответ Чемберлену». Это вот как раз из тех времен. Так вот, на фоне этой паники крестьяне решили на всякий случай попридержать зерно до лучших времен и не отдавать его государству по фиксированным ценам, а то фиг знает, как оно там дальше повернется. В историю это событие вошло как кризис хлебозаготовок. Советская власть таких приколов не поняла, и тогда впервые со времен военного коммунизма у крестьян зерно стали отбирать насильно. А еще Сталин, который только-только начал прибирать к рукам единоличную власть, устроил себе секретную командировку в Сибирь, чтобы посмотреть, как обстоят дела вдали от Москвы. Результат поездки получился интересным. Хитрый усатый менеджер понял, что рыночные элементы в деревне укоренились настолько, что добровольно крестьяне отдавать зерно не будут. А еще, что важные государственные решения нужно проводить самому, без всяких там ненужных дискуссий в партии. Если что, это сарказм. Сталин решил менять политику не для блага народа, а ради себя любимого. После сибирского вояжа НЭП стали понемногу сворачивать. Крестьян, которые отказывались продавать зерно по государственным ценам, начали обвинять в спекуляции. Вернулось в обиход уже давно забытое слово «кулак», причем с новым смыслом. Кулаками стали называть всех крестьян, использующих наемный труд. А в 1929 году появится подробная инструкция с перечислением признаков кулака. Например, в кулаки будут записывать владельцев мельниц и маслобоек. Бороться с новой экономической политикой Сталин будет сразу с 3 направлений. Во-первых, уничтожение внутри партии тех, кто настаивал на продолжении НЭПа. Это так называемый блок Рыкова и Бухарина. Потом их вообще обвинят в правом уклонизме, исключат из партии и расстреляют. Во-вторых, провозгласили курс на ликвидацию кулачества как класса. Кулаков разделили по 3 категориям. Первых нужно было расстреливать, как самых опасных, а третьих высылать в отдаленные районы.
часто без средств к существованию. Ну и, наконец, в-третьих, начали двигаться в сторону сплошной коллективизации. Делалось это не только с помощью принудительного включения крестьянских хозяйств в колхозы, но и через создание невыносимых условий для единоличников, типа запрета на продажу и использование сельхозтехники вне колхозов. В итоге Сталин окончательно свернул НЭП, а оставшиеся рыночные элементы запретили на законодательном уровне. Ну и к чему это все привело на практике? Конечно, к огромному количеству крестьянских восстаний против коллективизации. Их было настолько много, что коллективизацию временно приостановили, а во всех ее проблемах Сталин обвинил не себя, а местное партийное руководство. Тогда появилась его знаменитая статья «Головокружение от успехов». На момент нашей истории, к 1932 году, большая часть крестьян превратилась в колхозников, а все, кого советская власть считала кулаками, были либо уничтожены, либо высланы куда подальше. Казалось бы, больше проклятые мелкобуржуазные элементы населения будут мешать получать стране столько хлеба, сколько нужно. Но на практике случился еще более страшный голод, чем за 10 лет до этого. На территории Украины, Центральной России и Казахстана от голода погибло почти 9 миллионов человек. Забавно, что все это происходило на фоне Великой депрессии в США. В Советском Союзе полным ходом идет индустриализация. Советские газеты смеются над кризисом в капиталистической экономике и транслируют бесконечные новости про загнивающую Америку. Как там по центрам городов шастают бомжи, а несчастные рабочие живут в халупах. Но в СССР-то все было еще хуже. Несмотря на случившуюся засуху, требуемый объем хлебозаготовок не уменьшился, и крестьяне оказались в охренительной ситуации. Урожая они собирали мало, а требовали с них много, куда больше, чем они могли дать и не помереть. Многие не хотели мириться с таким положением дел и пытались сбежать в город, где можно было хотя бы устроиться на завод и не голодать. И чтобы остановить бесконтрольный отток людей из деревни, в 1932 году ввели такие знакомые нам понятия, как паспорт и прописка. При этом колхозникам паспортов вообще не выдавали, и они могли покинуть деревню только с разрешения местного начальства. Получилось такое крепостное право 2.0. Но это уже отдельный разговор. В общем, для нашей истории важно упомянуть еще один момент – детская пропаганда. Вы ж, возможно, слышали, что Советский Союз планировал воспитать нового советского человека. Благородного, честного, доброго, который ради великой родины готов радостно впахивать по 10 часов на заводе и не хотеть ничего для себя лично. Вот для этой цели нужно было воспитывать новые поколения в новых традициях. Тогда появляются на свет книжки Аркадия Гайдара и Александра Фадеева, где бравые дети или подростки сражаются против взрослых людей, которые все еще не могут отбросить отсталое прошлое и принять советские правила игры. Например, что советская власть и рабочий коллектив должны быть дороже семьи. К этому списку произведений можно добавить «Мальчиша-кибальчиша», но эта книжка выйдет уже после смерти Павлика Морозова. Короче, я это все к тому, что пропаганда специально работала по детям. Лозунг «Спасибо товарищу Сталину за наше счастливое детство» тоже из этого времени. Рисовалась простая черно-белая картина. Вот есть родной отец, который бухает и бьет родню. А вот есть мудрая, заботливая родина, которая и накормит, и образование бесплатное даст, и путевку в жизнь. Судьба Павлика Морозова отлично укладывалась в этот сюжет. Так, в общем, думаю, что настроение эпохи вы более-менее уловили. Давайте теперь ближе к теме. Итак, Павлик родился в деревне Герасимовка. Ее в свое время основали так называемые столыпинские переселенцы. Было время, когда премьер-министр царской России Петр Столыпин пытался разрушить неэффективную крестьянскую общину и вместо нее построить что-то вроде фермерского хозяйства, по примеру США. Крестьянам предлагали деньги и землю, если они добровольно соглашались переехать куда-то на Урал, в Сибирь или на Дальний Восток и там начать новую жизнь. Большого эффекта эта реформа не дала, но все-таки какое-то количество столыпинских поселений нового типа в России появилось. Вот одним из таких поселенцев был Сергей Морозов и его жена
Мария, дедушка и бабушка Павлика. Семье тогда дали по 150 рублей на каждого мужчину и на несколько лет освободили от налогов. Всего в 1906 году основывать Герасимовку пришло 40 семей. Морозовы не были среди первых поселенцев. Дед Павлика обосновался тут только через 4 года после основания. И Морозовы пришли сюда не просто так. По непроверенным данным, дед нашего героя во времена Российской империи был жандармом. А это не самое безопасное происхождение для спокойной жизни в СССР. С таким прошлым надежнее всего было бы забиться куда-то в тихий угол, сидеть и не отсвечивать. Зато их сын Трофим развел бурную деятельность. В годы гражданской войны он успел побывать красным командиром. А потом, благодаря службе в советской армии, станет главой сельсовета в родной Герасимовке. Если что, это тот самый отец, которого Павлик якобы сдал властям. Что-то как-то образ героя гражданской войны не очень вяжется с образом кулака-вредителя. Чувствуете, что за этим стоит куда более интересная история, чем просто черно-белая картинка с плакатов. Еще интереснее становится, если учесть, что в районе Герасимовки были самые кровавые восстания против насильственного отъема зерна у крестьян во время гражданской войны. Может быть, поэтому главой деревни там назначили именно Трофима Морозова, который сражался не против, а за советскую власть. Вообще, конечно, Трофим был далек от образа классического героя с открытки. Он бухал, бил жену и детей. Домашними делами не занимался, перекладывая все это на плечи жены, которой приходилось, считай, в одиночку растить 4 детей. И несмотря на высокий статус главы сельсовета, денег у Трофима было мало. Детство у Павлика было не сахар. Он постоянно наблюдал за ссорами и драками родителей, сам регулярно подвергался унижениям, причем не только со стороны отца, но и от других крестьянских детей, потому что он был сыном главы деревни, которого мало кто любил. И вот отыграться за обиды на его сыне — это ж прям милое дело. Короче, Павлик был изгоем. Трудно сейчас представить внутренний мир крестьянского ребенка в начале 30-х, но точно можно сказать, что жизнь у него была не сахар. Павлик был старшим сыном в семье, а значит, почти с самого детства должен был помогать в хозяйстве. По идее, для него оставался один выход из мрачной реальности. Это фантазия. Можно было сходить в школу или библиотеку и почитать статьи и книжки про вечно гадящих англосаксов и вредителей на местах, но по воспоминаниям учительницы, Павлик часто пропускал занятия из-за большой нагрузки в поле, поэтому вряд ли умел хорошо читать. Ну а дальше в дело вступила пропаганда. В знаменитом фильме 1963 года есть эпизод, где Павлик становится свидетелем, как его отцу приносят взятку, и как настоящий пионер хочет сразу об этом донести куда надо. Но мать запрещает ему это дело. Это довольно важный момент всего мифа, где есть не только отец-коррупционер, но и мать, которая по сути является соучастником преступления. И точно так же мешает строительству светлого будущего. Вот только в реальности такой эпизод вряд ли мог случиться, хотя бы потому, что уже с 1931 года Трофим Морозов не занимал должность главы сельсовета, а стал, по сути, обычным деревенским алкоголиком. Никакого смысла носить ему взятки просто не было. Есть и еще одна причина. К тому времени отец Павлика ушел из семьи и жил с другой женщиной. То есть такого эпизода со взяткой не могло быть даже в теории. Но как дальше развивались события? В ноябре 1931 года в Герасимовке арестовывают несколько бывших и нынешних членов сельсовета, в том числе и отца Павлика. По главной легендарной версии это происходит потому, что Павлик Морозов таки обратился в милицию. Потом был суд, где юный пионер произнес целую зажигательную речь, что его батя – враг революции, помогал кулакам и прятал кулацкое имущество, не желая передавать его в колхоз. В итоге отца признали виновным и дали 10 лет лагерей. Забегая вперед, скажу, что Трофим отсидит только 3,5 года. Ну как отсидит? Будет участвовать в печально известной стройке Беломор-Балтийского канала и выйдет оттуда с наградой за ударный труд.
Но Павлик ничего этого уже не узнает. После суда он стал врагом чуть ли не для всей деревни, мерзким стукачом и предателем. Так продолжалось почти год, пока в конце лета 1932 Павлик вместе с младшим братом не пошел в лес за ягодами. Далеко он не ушел. Там детей встретили дед Сергей и двоюродный брат Данила. Они зарезали обоих мальчиков и вернулись в деревню. С ментовским стукачом и случайным свидетелем было покончено. Но и кровавым убийцам тоже не пришлось долго ходить на свободе. Бравые ОГПУшники быстро расследовали дело и нашли виновных. Оказывается, это было не простое убийство, а прям целый заговор. В него, помимо деда и двоюродного брата, еще входила бабушка Павлика и его дядя Арсений Кулуканов. Этого Арсения в итоге признают организатором заговора и приговорят к расстрелу вместе с исполнителем убийства Данилой. Дедушка и бабушка получат реальные сроки и вскоре умрут в тюрьме. Ну а Павлик станет примером для подражания для целого поколения будущих пионеров. Героем, который принял мученическую смерть за правое дело. Но сколько в этой истории правды? Начнем с самого начала. Отца Павлика действительно арестовали, но произошло это без малейшего участия самого Павлика. Началось все с ареста некого гражданина Зворыкина на станции Тавда. У него нашли 2 пустых бланка со штампами сельсовета из Герасимовки. А бланки были не простыми, а теми самыми, которые заменяли крестьянам паспорта. Типа такой-то, такой-то действительно является жителем Герасимовки и получил разрешение на выезд из деревни. Следователей привлекло то, что бланки эти были пустыми. То есть, по идее, кто угодно мог вписать туда свое имя и так получить разрешение на перемещение по стране. Стали копать и обнаружили, что в Тавду и Герасимовку регулярно обращались разные фабрики и заводы с просьбой подтвердить, что указанные граждане действительно являются жителями деревни. И там каждый раз подтверждали, несмотря на то, что в реальности люди с такими фамилиями там никогда не жили. Это значило, что бланки не фальшивые, а самые настоящие, и в махинациях с ними замешан кто-то из руководства Герасимовки. Вот тогда Трофима Морозова и задержали. Причем же тут Павлик? Да в общем-то ни при чем. Его действительно допрашивали во время предварительного следствия. И мальчик рассказал, что его отец регулярно бил. Еще он вроде как подтвердил, что видел вещи, которые отец брал в качестве платы за выдачу фальшивых справок. Но в материалах судебного дела показания Павлика не фигурируют, а тот факт, что все расследование началось якобы с доноса Павлика, это вообще фейк. В смысле, никакого доноса не было. Первая информация о нем появилась только после убийства мальчика. То есть, если бы Павлика не убили, то никакого мифа о героическом пионере не получилось бы. Мальчику, по сути, придумали подвиг постфактум. Подвиг, которого он никогда не совершал. Если в принципе донос на отца за выдачу фальшивых справок в условиях репрессивной советской политики против крестьян можно считать подвигом. Ну и раз уж мы заговорили про смерть, давайте попробуем с ней разобраться. Итак, дети пошли в лес за ягодами. Их матери в этот день в деревне не было. Она поехала на рынок продавать теленка. Все уголовное дело по убийству братьев Морозовых состоит из 2 томов. Причем первый из них — это просто 5 сотен писем от пионеров со всей страны с требованием расстрелять убийц Павлика. По такому огромному количеству можно сделать вывод, что эта история сразу же была очень и очень громкой. Про смерть юного пионера реально писали газеты по всей стране. Второй том — это уже непосредственно показания свидетелей и обвиняемых. Но там нет ни следственных экспериментов, нет информации о точном времени и месте убийства, нет результатов осмотра территории. Впрочем, тут не стоит искать конспирологию. Следственные действия особо не велись, потому что маленькое количество семей в маленькой деревне вполне позволяло составить картину произошедшего. А обыск в доме Сергея Морозова сразу дал следствию удобную версию. Там нашли окровавленный нож и кровь на одежде Данилы. Все ж понятно, зачем заморачиваться?
А когда местных милиционеров заменили ОГПУшники, то подозреваемые быстро признались в убийстве. Если что, ОГПУ — это прообраз НКВД, а на допросах НКВДшников люди признавались в чем угодно, от работы на польскую разведку в колхозе «Черная грязь» до попытки свергнуть советскую власть путем поджога деревенской бани. В смысле, нет ничего удивительного, что с такими методами допроса Морозовы признали вину. Почему я так уверенно об этом говорю? А из-за того, как убийцы мотивировали свои действия. Что это была якобы месть Павлику за донос на родного отца. Но, как я уже говорил, никакого доноса не было. Он нигде и никогда не упоминался. Ни в материалах дела, ни в воспоминаниях участников событий. Впервые он появился только вот сейчас, в признательных показаниях деда и двоюродного брата Павлика. Можно, конечно, сказать, если убили не они, то откуда у них дома окровавленный нож и одежда со следами крови? Откуда в деревне нож? В первых показаниях крестьяне говорили, что Данила накануне зарезал теленка. А так как никакой экспертизы крови с ножа не проводилось, то непонятно, почему мы должны считать более вероятным то, что этот нож использовался для убийства Павлика и его брата, а не для повседневной деревенской работы вроде забоя скота. Но с таким никто разбираться не стал. Слишком уж красивая и трагичная получилась картина с убийством юного пионера отсталыми темными кулаками. Вот вам, молодое поколение, наглядное доказательство того, что родственники — это ваши враги, а добрые дяди из ОГПУ — лучшие друзья. Накануне приговора в местной газете «Тавдинский рабочий» появилось вот такое объявление. В последний час 25 ноября 1932 года в 6 часов вечера в клубе имени Сталина начнется показательный судебный процесс над убийцами пионера Морозова. Судит выездная сессия облсуда. Вход в зал свободный. Это, если что, не сбой раскладки. Объявление реально было напечатано капслоком, а сам текст звучит так, будто речь о театральном представлении с гастролей цирка из областного центра. Даже заседание проходило не в зале суда, а в провинциальном доме культуры. В городе висели афиши, мальчики зазывали, бегали по улицам и приглашали людей посмотреть на небывалое представление. А уже после приговора и расстрела 2 обвиняемых в Герасимовку приехал журналист Петр Соломеин, который по заданию обкома партии быстро написал книжку про Павлика Морозова, которого загубило озверевшее кулачье. Это, если что, была цитата. И вот там уже Соломеин во всех жутких красках и с настоящим пролетарским пафосом расписал настоящую античную трагедию. В этой книге впервые появилась и речь, которую Павлик якобы произнес на суде над своим отцом. Давайте я вам отрывок прочитаю, чтобы, так сказать, оценить полет мысли. Итак, цитата. Вдруг сгущенную тишину размеренного хода судебного процесса пронзил звонкий детский голос. «Дяденька, дозволь я скажу!» В зале поднялась суматоха. Зрители повскакали с мест. Задние ряды хлынули на сидящих. У дверей произошла давка. Председатель суда с трудом восстановил порядок. «Это я подал в суд заявление на своего отца. Я, как пионер, отказываюсь от отца. Он творил явную контрреволюцию. Мой отец не защитник Октября. Он всячески помогал кулаку. Это он помог бежать кулакам. Это он спрятал кулацкое имущество, чтобы оно не досталось колхозникам. Я прошу привлечь моего отца к суровой ответственности, чтобы другим не дать повадку защищать кулаков». 12-летний свидетель, пионер Павел Морозов, закончил свои показания. Нет, не свидетельское показание это было. Это был беспощадный, обвинительный акт юного защитника социализма по адресу тех, кто стоял на стороне остервенелых врагов пролетарской революции.
И там вся книга такая. Ну а главный вывод этой истории, что из Павлика усиленно начали делать героя и пример для подражания для юного поколения. Отличная сакральная жертва для популяризации пионерии. Вообще пионеры появились в СССР еще в 1922 году, но ни о какой популярности или массовости до середины 30-х не было и речи. Только после огромной пиар-кампании смерти Павлика дети начали записываться в пионеры. Вот только большой вопрос, был ли сам Павлик пионером, и уж тем более создателем и руководителем пионер-отряда в Герасимовке. В этом есть большие сомнения. У нас об этом есть лишь короткие воспоминания первой учительницы Павлика, Ларисы Исаковой. Она утверждала, что другая учительница Зоя Кабина однажды привезла в деревню красный галстук и повязала его Павлику. Тот радостный побежал домой, но там отец сорвал галстук и побил мальчика. То есть вполне возможно, что главный пионер Советского Союза никаким пионером никогда не был, а если и был, то чисто формально. Вообще в 30-е годы в СССР были и другие похожие случаи. В 1935 году 15-летняя пионерка Анна Соколова услышала разговоры так называемых бывших кулаков, которые работали на железной дороге. Эти бывшие кулаки якобы смеялись над подлым убийством товарища Кирова. Возмущенная школьница обратилась в местную партийную организацию, но там над ней только посмеялись, что, в общем-то, и неудивительно. Но все изменилось, когда про этот случай написала всесоюзная газета «Пионерская правда». В итоге советская справедливость восторжествовала. Проклятых бывших кулаков за черный юмор отправили под суд, а бдительную пионерку наградили парой новых сапог и отрезом шелка в 2,5 метра. Приблизительно в те же годы стал известен случай пионером Коли Щеглова, который якобы разоблачил врага народа в лице собственного отца и призвал расстрелять его. Советская власть с ребенком согласилась, и батю расстреляла. Впрочем, Коля Щеглов может быть полностью выдуманным персонажем. Впервые об этом мальчике рассказал высокий партийный начальник Анастас Микоян на празднике по случаю 20-летия НКВД в 1937 году. Но хватало и реальных случаев. Так почему же именно Павлик стал главным инфлюенсером своего времени? Ответ очень прост. Он, как и все популярные исторические герои, удачно попал в контекст времени. Отец – пособник кулаков во время жестокой борьбы с кулаками. Сам Павлик – юный невинный герой, которого жестоко и предательски убили. Что уж не говори, а мертвые дети всегда вызывают больше эмоций, чем взрослые. А еще отличная демонстрация того, какие ж кулаки на самом деле мрази. Вон даже собственного ребенка не пожалели. Именно поэтому Павлик Морозов был отличной иконой во всех отношениях. Его культ вполне процветал до самой перестройки, несмотря на то, что после Второй мировой у страны появились другие дети-герои с куда более однозначными подвигами. За всеми этими попытками разобрать пропаганду за кадром остался вопрос: кто ж все-таки убил Павлика Морозова и его брата? По официальной версии это была месть родственников. Можно спросить, почему тогда эти родственники ждали почти целый год? Советский официоз на это отвечает тем, что просто доноса на отца было недостаточно. Но так как Павлик был главой пионер-отряда и продолжал разоблачать кулаков, то его все-таки решили убрать. Тут интересно, что фигура брата Павлика Федора вообще почти никак не упоминается. Он никаким мучеником не стал, хотя его убили в то же самое время. По сути, ему отвели роль случайного свидетеля. Проблема этой версии в том, что никаких реальных доказательств причастности Сергея и Данилы Морозовых следствие не обнаружило. Все обвинение строилось на слухах, признании на допросе и окровавленном ноже непонятно с какой кровью. В общем, официальное обвинение было шито белыми нитками. Из-за этого возникла совсем уж конспирологическая шпионская история. Ее впервые высказал Юрий Дружников в книге «Вознесение Павлика Морозова». Там автор утверждал, что все это аж целая спецоперация ОГПУ. ОГПУшники организовали убийство мальчиков, чтобы развернуть террор против кулаков.
Здесь проблема в том, в чем и у любой конспирологии. Ноль доказательств и безумие на грани шизофрении, несоответствие целей и средств. Зачем разворачивать террор против кулаков, которые официально уже пару лет ликвидированы как класс? Почему в реальности убийство Павлика не дало никакого толчка к раскручиванию маховика репрессий? Они начнутся только в 1937 году. Грубо говоря, советской власти была не нужна никакая сакральная жертва в виде 2 убитых детей для того, чтобы обосновать репрессии против кулачества. Эти репрессии вполне успешно проходили как до, так и после убийства. Так кто же тогда все-таки убил братьев Морозовых? Однозначно ответить на этот вопрос сейчас невозможно. Следствие собрало слишком мало улик для того, чтобы назвать конкретного виновного. А версия со случайным убийством не рассматривалась в принципе, хотя она не лишена логики. Дело в том, что район, в котором находилась Герасимовка, был одним из тех, куда ссылали людей в рамках кулацкой высылки. Здесь недалеко, в лесах, находились неохраняемые лагеря спецпоселенцев, поэтому в Герасимовке часто можно было встретить незнакомых людей. Условия в таких лагерях были на грани выживания, поэтому случайно наткнувшись на мальчиков, оголодавший поселенец мог убить их просто за кусок хлеба. Но подумайте, кого проще ловить советским ментам, бегающего по тайге бандита или классовых врагов, которые вот тут рядом и у которых есть хороший мотив. Так что вполне вероятно, что настоящий убийца мальчиков ушел от наказания. Чему же учит нас вся эта история? Я не знаю. Слишком тут много всего. Во всяком случае, это еще одно доказательство, что все культы строятся на фундаменте из песка, что красивый вымысел там часто затмевает любые факты. А Павлик не герой и не предатель, а просто случайная жертва обстоятельств. Ну а более приземленное наблюдение как-то в 90-х высказал бывший одноклассник Павлика Дмитрий Прокопенко. Он сказал, что пока Павлика почитали как героя, в деревне были нормальные дороги, а как только перестали, то и дороги пропали. Спасибо за просмотр. Напоминаю про лайки и подписку. Нет, серьезно, ваши лайки и комментарии реально помогают ролику пробиваться сквозь ютубовские рекомендации. Так что каждый ваш лайк — это не только благодарность, но и реальная помощь. А еще подписывайтесь на наш телеграм и второй канал со стримами. Еще напоминаю, что мы продолжаем готовить огромное видео про нелегкую судьбу главного российского революционера, товарища Ленина. Я все еще планирую поехать на съемки в Киев, и мы все еще собираем деньги на производство. Если вы можете помочь, то все реквизиты есть в описании. А топ-донатеров мы обязательно отметим в титрах. Ну и подписывайтесь на Patreon, Boosty, подключайте спонсорство на YouTube или просто помогайте нам криптой. Как обычно, говорю спасибо всем, кто уже давно нам помогает. Это Влад, Сергей Владимиров, Николай Грищенко, Сергей Полянский, Душный Дэн, Водолей, Crazy Cat, Алексия Суис, Роксолана, Анна Макунина, What Remains of Me, Степан Бандера, Политический цирк, Богдан Сиренко, Денис Романов, Игорь Навотный, Яспер Муем, 33 шальных узбека и секс-инструктор НАТО с визиткой Яроша на Абрамсе. И вот эти вот замечательные люди. Вот и сняли мы это видео, очень жарко, очень тяжело. Еще раз всем большое спасибо за просмотр. Не забывайте еще раз приходить на стримы, они регулярно проводятся на втором канале. С вами был Заяц, всем удачи, всем пока.